Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Юра Смайл. И извините, что давно не выходило видео, но сегодня оно вышло. Извините, что этих три видео я снимал на украинском языке, потому что я люблю свою Украину. Но я думаю, нужно уже переименовать с украинского на русский. Да. Сегодня у меня будет влог. Я еду в владимир Валинский. Ну, я по-украински скажу. Мы э, Владимир-Волынский. Э, мы сегодня едем туда, потому что я хожу на хип-хоп, э, на хаус и на данс то мы там будем выступать. Э, да. Сегодня я буду э, снимать влог. Но сегодня и сейчас в этом видео я сниму типичные ситуации. Ну что ж начнем? Алё, мне Ми... э, привет, Миша. Ну что сегодня пойдем гулять? Окай. Допустим там сколько выйдем? Сейчас столько без 24. Ну не знаю, Миша. Э, да. Э, слушай, давай встретимся возле фонтана. Ну давай. Ну давай. Ну вот я уже оделся. Кол э, штаны, футбол, э, шорты, футболка и э кепка. Идем. О, Миша, ну почему меня не, не подождали возле дома? Сейчас только с 25. Ну ты не представляешь, мы тебя ждали час. Егор. Ну извините. Извините, все, я с тобой больше не говорю. Извините, извините, но я... Ты мне больше не друг. Пока. Ну и вали себе. Вали. Ну вот, дорогие друзья, это были все мои фразочки. Да, не забывайте подписываться на мой канал. Просто нажмите подписаться красный кнопку, пожалуйста. Мне надо только. Ну, простите, что я прошу много, но мне реально я просто хочу порадоваться, посмеяться там. И если вы будете ставить, я не знаю, буду на все готов вам снимать классные видео, классные фильмы и влоги. Пока!